Друзья, всем привет! У нас вот такой вот ЖК «Ракурс». Находится в районе Красной площади. Вот, по ценам здесь демократичные. Уточняйте в комментариях или личных сообщениях. По ипотеке от 1,9% годовых. Вот, то есть там платеж по квартирам, ну, по двушкам, грубо говоря, будет в районе до 25 тысяч в месяц, а по однушкам будет где-то 20-18 тысяч в месяц платеж. И квартиры идут с ремонтом. Более подробно я вам расскажу сейчас чуть попозже и покажу квартиры.